Трезвая? Тебе да. Тебя может скорую вызвать, нет? нет? Тебе неплохо? Нет. А ну, что он наручники висят Где А ну покажи наручники. Сильно. Наручники висят. А ну покажи наручники. Она под бутыратом На смене приняла ебать. Так вот, давайте вызовем мусоровую Твоих вызвать тебе на помощь? Таких же. Я ебу, ебать, полиция у нас нахуй. И так у тебя на цепи должен быть этот. Посвечение нахуй. Да, у нее на цепке посвечение висит. Ты ж мусор, ты ж гонишь. Ну достань цепку. Достань цепку. Чего? Ну ты сотрудник полиции, должна представиться. У тебя он и в кармане, я его так вижу. А, сними ее, не да? снимай. Слышишь? А? У тебя же посвичення, достань посвиченье. Александр. <laughs> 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 полиция, блядь, да? Президент. Вот такая Покуская, вот блять, полиция, блядь. Хувая. Ну, да, в принципе, я <свечный> <свечный> Так и надо. Покажи посвечение, у тебя оно в кармане посвечение. Да. да, да не снимаешь, а? Александра. <свечный> Александра. Покажите посвечение, предоставьте, пожалуйста. Документы у вас. Не покажешь? Я а не чё? Не а чё? А чё не покажешь? <свечный> у тебя же она цепи, но она висит. Да. Так я сказал, вы не верили. Ну да, она посвечение на цепи. Ебать доблестная полиция. А что ты принял, Александра? Я тебе говорю, это. Все по Да. Фамилия ваша какая? Александр, фамилия ваша. Корнеева. Как? Корнеева. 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 Александра Корнеева. А где вы работаете? Кем? Ты домой не идешь, ты упала. Батя смена закончилась, походу, вообще весело. У тебя выходной сегодня? Да, конечно, ее, бля. Какая подружка. Все, Александра, пока. Полицейская, как вам? Нормально?